Всем привет! Вот такая у нас печь давно установлена, лет 20 газовая. Вот. И была проблема здесь: в одной комнате тепло было, и во второй, а там еще третья за стеной. Там все время было холодно, и полы холодные, в принципе. И пришлось сделать, ну это уже вторая модификация, потому что взяли с импортного котла, он не выдержал. Сгорело, сгорел радиатор, температура высокая. А это вот советский толстый радиатор хороший. Отвезли холодильщику. Не на олово паяли, а на латунь или на какой-то припой. Холодильщик припаял вот эти трубки. Вот. Сделали вот таким макаром. Из плюсов, да? Раньше вот эта стенка вся, вот эта вот, была, ну, колодцы. Они все были горячие. Вот, а в помещении особо не жарко было. А сейчас получается, что руку кладешь, вот эта штука даже не нагревается, плита. Кладешь, рука горячая, ну, терпимо, да. Чуть-чуть нагревается стенка, вот это. И в целом, то есть батареи, у нас 4 батареи, вон там стоят в комнатах и в душевой. И получается, что прогревается вот это все от радиатора, от горелки. На фитиле все время работает, только при морозах или при сильном ветре включаем. А так, вот такая вещь. Вообще рекомендую. Вот такая, может, кому пригодится. Здесь как сделано было? Взялся этот шланг армированный, такой газовый. С него гайки поснимались, получается, железного. Вот. И вальцовщиком, такой есть вальцовщик, сейчас покажу. Вот у меня набор. Вот такой вальцовщик с вот такими вставочками. Я развальцевал, вот сделал там втулочки вот такие на концах. Блин, фокус. Фокус. Вот. Получается вот такие втулочки. Блин, положу. Вот такие я сделал концы. И гайка получается здесь резиновая прокладка, прижимается и все плотно. Вот. Еще раз покажу схему, да. Ну а там группа вот сюда идет, здесь группа безопасности, и дальше пошло, там циркуляционный насос в шкафу стоит, и в другой комнате расширительный бачок закрытого типа. И все. Вот такая вещь. Может, кому пригодится для проекта или отопления.